вот несколько дней назад посещал Атубинца Кстати, вот тут он на каждом заборе висит, кто то то венец, да? Приходили люди. Там по медицине я рассказал, что по чем, куда где, вот. И по судебной системе. То есть на них уже глаз положен, уже идет сбор материалов. Помочь нам. Просто сояло. этих барьянов, блядь, из глушных. Еще никто не станет перед фактом, что смотри, Саша, на тебя вот это, На наше дело сами с апреля месяца на классно чуди, блядь, сожрали компроматик, тасовали его, там, перекручивали. Понимаете? Вот на них тоже уже идет сбор. Они думают, они великие тут. Да нет. Казного они... отпущения все равно будут искать. Это не это... Понял? И на них уже идет сбор на Они просто об этом не знают. Ну, придет какое-то время, короткое узнаем. Блядь. Понимаете? И вот тебя принимали, когда принимали, тебя хоть пальцем тронули. А меня убивали, блядь. Они написали, что в 19... 12.53 было задержание. А что вы с 8 утра делали, суки? Они ломали двери, били окна, бля. Они залазили, я только открыл, я не понял вообще, что за хуйня. Смотрю в окно, какой-то черт ловом двери, ломает. Ага. Вот. Сразу в вот банк с носка туда-сюда, а одна ну, парень просто прыгал. Вот когда я лежал, просто прыгал, блядь, на этом, ганданяк, блядь. Там, ганданя. Почему вот это не отражено? Меня когда э, на сколько привезли следствие солятор, я забыл. Там все сняли, все побои, все, все тело синее было. Первый день, и сбили, еще, ну как-то оно вот, там, то ли горячее, а то ли хуже. А на втором я три дня на шконке лежал, блядь, я встать ему мог ну, вот Там и воды не дают, дело в том, что... Ну и воды не дают. Мне в зале тут он, и воды не дают. Им умные люди не нужны интеллектуальные, им надо овцы, чтобы распоряжаться ими. И вся система на то, чтобы говорить, вот даже здесь, вот надо раком встать, чтобы туда что-то говорить, понимаете? То есть почему вот, вот у этих козлов стоят, увидите видите, микрофон, микрофон, блядь. то есть они могут говорить, не повышая голоса, хотя они их не включают, то и а тут надо орать, чтобы заявлять о себе, понимаете? Вот вся вот система Это вот это правосудие. А чего стоит он заявление? Конвой. Вы разрешаете мне муч туда. Вы охуяете? В Взнали, блядь, где правит, где правосудие. Ну не показывают, кто вищий. Они таким образом и показали, кто вищий. Что конвой тут більше рішає, чем. Нет, они показали <свят> <свят> безответственность коллективна. А вот конвой решает, а я ничего. Нахрена <свят> <свят> ты тут сидишь, блядь. Ты, гнида, которая должен следить за процессуальными синими делами. Он рассказывает, это конвой, это не я, блядь. А кто? А когда отвечают, когда за базар будут подпятывать, тоже был не я спрыгивать? Так там. Подписи На не ставят, нигде бля. ничего. Они, блядь, бля, они даже не понимают. Я занимался правозащитой и занимаюсь даже здесь, в этих условиях. Но они усиленно, сволочи, лепят из меня политического узника, политического заключенного. Они даже, блядь, не понимают, кого они здесь вот сейчас рождают и, и возносят. Понимаете? То есть я буду тем палачом, который будет сидеть то ли головы, то ли яйца вот этим э, чертям. И другим подскажу, как это делать. Понимаете? Усиленно века от политика. Мне политика нахер не нужна. Потому что политика равно коммерция. Правильно. Политика есть коммерция. Я не занимался никогда коммерцией. Меня она не интересовала. Но. Мы ну, как-то сравнивали, если методичка шарпа, вот, это, это вообще делается намеренно, обычно так вот, создаются такие шарпы, а потом, значит, на них накручивается вся политическая история, а здесь получается, ну, вот они как что они движут, ну, что ими движет, вы правы. Они сами себя употребляют. Есть такой термин. Так вы при задержании не сопротивлялись? Ну, вот, можете описать тот день, что происходило? Ну я оценил, что если буду сопротивляться, то это будет хуже. Я просто был один дома, и кошка была дома. Корот а собака ваша? Кошку жалко было. А собака не лаяла? есть. Ну, короче, свидетели есть. Я мог сопротивляться, но смысл? Нет, так ну, сам, ну, я, почему сын применяют, если вы не сопротивляетесь? Для устрашения? Я открыл дверь, а его мали в замок. Удар, блять, я упал. <свят> Залетаю, начали бомбить. Вдвоем, понимаете? Потом идти начал, проехать. Потом руки заломали, блять, били. И весь синий, желтый был, блять. <свят> понимаете? Смысл в том, что сопротивляться, что На вопрос, кто ты, вот, следовал удар. Кто ты удар. Занимался этим. Артем Дядюшка. Вот там вот Полынко прячется блин, Вот это его подчиненный. Вот это гнида, который позорит, сука, всю службу. Он убивает людей. Мало того, на этого Артема, я вот сейчас всем скажу, да, и прошу вот это все дело распространить, чтобы люди знали. Там, на Кичи, э, у нас в этом, там много людей, группа Полынько, которые бороданы. И вот этот Артем Дядюшка, это не, если который меня избивал. Там он пытал и других людей. То есть это гнида наложенная, которая, блядь, это у них это и Меня пиздили, вытащили, блядь, сковали там стяжками, блядь, хуяшками, вытащили на улицу. И там такой, ну, это ж злой следователь, а тут добрый. Это такой Эдуард Редида. Тоже запомните фамилию. Блядь. И Юрий Ильич, вы успокоились. Я говорю, ты кто? Хуняк блядь? Юрий Ильич, вы успокоились. Я говорю, ты кто? Представься. Понимаете, опять удар. То есть на каждый мой вопрос, кто ты, вот, э, вот этот Артем начинает пиздять. У меня такое ощущение, что до сих пор не выросло. Но дело не в этом. Понимаете? А потом вы успокоились еще раз, кто ты, блядь, этот уже да, видит, что я хуй съеду в базара. Ну, подожди, подожди. Ну, пусть он успокоится, блядь, понимаете? Потом э, там э, по хате шмон наводят, блядь. Я что-то не я говорю, вы тут осторожней, тут аккуратней. Это э, петушара, блядь, как его? это Артема, блядь, дядюшка, помимо, да? Вот. Он говорит, слушайте, а да давайте мы проведем вот это, сам и проведем воспитательный процесс. То есть он предлагает следовать. Давайте мы сейчас камеру выключим, я его отпишу, блядь, и будем дальше проводить. То он как-то дерзко себя ведет. Понимаете, Сволочь? Это позор, блядь. Вот это вот СБУ, это ручная, блядь, команда 95-го квартала. Ручная. это гнида, блядь, он играет не, не хуем по клавишам. По клавишам правосуддя. Заметьте, весь 95 й квартал членом є по клавишам правосуддя. Вот что происходит. Поэтому... <клес> Юрій, в мене ж відкрито я такий Євген Баценко в них групі, бо тому, що Поленько в мене в групі теж, типа. І я відкрив кримінальну справу, ну, мною відкрита кримінальна справа за напад, ну справу поки підробляють. Там його фамілію не зазначили. Ну цей, що от на мене, подає справу теж по локації, і справа порушена. Тобто група Поленько вже в мене засвідчена як е, е, по кримінальному... А поленько в мене в мене є поленько, коли втікає. Я йому кажу, ви ж злочин покриваєте. Прочі. І він по сходах втікає з першого до третього. Вже вправи з відео скиду. Тобто він признає, що він злочин покриває і просто по сходах втікає. Тобто, бігунок оцей поленько, типу, такий же. Він по всім плачуть 353, хто знає кримінальне при власнення владних повноважень і триста Люди, які пошли на соглашення на угоду, їх всіх принуждають, їх морально заставляли даві. Всіх абсолютно а Юрій Аніш, там ще в мене ще на відео є куча ну, нарушень, типу суддів і прочі. І Я їх питаюся, чому чому, наприклад, дивлячись? Чому дивлячись стільки відео з корупцією? Ви звернули увагу на ці відео? От Жано ми теж ефір вели по поводу подпального казино, який я розслідував кажу. А чому ви не звернули увагу на ці відео про злочини? По 214 ви маєте відкрити, якщо тут відкрили, чому тут? Тобто це йде ну, свідомо типу, відсіювання злочинних явних? Чиста води, то це Да, і вопрос, я думаю, і да умінку. Скільки по це каска і правоохоронними такими органами? Таких форм ТЦК взагалі не образовано ні законом, нічим са постали сюди. Для того щоб звук как-то по-другому шел, да? не бояться, щоб стеко не проломали, чи не прокусили. Шо так є чисто. Вони не видно. А Клітки та й діти можна імена закривати, то вас такої капітані. Ну у не було би чи було би чим подумати. Подумати. Ми на клітку на її вам що не нагадаємо. Вони показують свій інтелект.